Приветствую вас, дорогие подписчики и гости канала. Хорошего настроения, побольше вам позитивных возможностей. Всех вас благодарю за лайки, за комментарии, за подписки. Ну, отдельно, конечно, благодарю за донаты, и да пребудет вам многократно. Давайте для вас сейчас мы посмотрим «Стучит, гремит». Что будет происходить в ближайшее время и чем это будет важно. Итак, заходите в WhatsApp, Telegram-канал, найдете для себя что-то нужное. Что стучит, гремит? Стучит. Ух ты. Так. Из-за какого-то очень важного события были грусти и печали, связанные, вернее, печали возникли по вине мужчины, скорее всего, грубоватого, такого человека властный, не имеющий власть, властный. С этим человеком было связано что-то неприятное, ну, скажем так, несущее душевные переживания. Ситуация несколько затяжная. И что же тут стучит? О, а все налаживается. Да. Значит, смотрите, кто-то из ваших общих знакомых поднесет вам очень важную, нужную информацию, которая поможет не просто прояснить ситуацию, а очень даже замечательно все это дело наладить. А почему вы отказываетесь? Это что у нас? Обидно, да? Не хочется ничего налаживать. Ну, так я вам хочу сказать, хочется, не хочется, ситуация регулируется. Причем очень даже положительно. А что же гремит? Что же там такое ждет вас важное? Так, а вот здесь что-то связано с властимущими, какие-то, возможно, правоохранители, ну, что-то связанное, скорее, деньги, оформление. Да, и это что-то очень сильно влияет на ваше материальное благополучие. Так, здесь что такое? Ага, не хотите заниматься решением вопроса, типа все надоело, шуму много, толку ноль. А здесь, значит, женщина. Узнаете о действии какой-то женщины. Женщина, скорее всего, немножечко старше вас. Такая со стороны очень добродетельная. Ее действия, информация о ее действиях вас очень сильно разочарует. Выяснится, что эта женщина чинит вам каким-то образом препятствия. Ну да, создает трудности. Но тем не менее, получая эту информацию, у вас появляется возможность очень аккуратно, но добиться желаемых результатов. О да, даже желания какие-то исполнятся, а шансы... Ну да, появится шанс не только отстоять свое, простите, но и получить нечто большее.